Шиджу был уродливым неудачником, который потерял работу и желание жить после того, как девушка обвинила его в домогательствах. Но когда у него появился шанс попасть в другой мир, он пожертвовал своей внешностью и способностью прикасаться к девушкам в обмен на абсолютную власть, которая превратила его в бога. Шиджу всегда был уродливым, но он никогда не был подонком. Он был обычным офисным работником, который не позволял своей уродливой внешности мешать ему быть порядочным человеком и жить полной жизнью. Он относился ко всем с уважением и вел скромную социальную жизнь. Но все изменилось, когда женщина ложно обвинила его в том, что он прикоснулся к ней в поезде. Никто ему не поверил только потому, что он был уродливым, и дело вскоре дошло до суда. Ширу признал себя виновным, чтобы заплатить небольшой штраф и поскорее отделаться, но его план провалился, и его уволили с работы за то, что он был признан виновным в домогательствах. Однако через несколько лет женщина, которая ложно обвинила его, была арестована за мошенничество. Она даже не хотела денег и специально подставляла мужчин, которых считала уродливыми. Шиджу был в ярости, но ничего не мог с этим поделать. Из-за психологической травмы, которую он получил в результате этого инцидента, он потерял уверенность в себе и не мог найти работу. Со временем все стало только хуже, и Шидру стал безработным затворником. Он потратил все свои сбережения и даже деньги родителей, когда однажды прочитал статью о пропавших без вести людях в его районе. Он тоже хотел бы исчезнуть, но, прочитав комментарий под статьей, он нашел парня, который утверждал, что побывал в другом мире. Он сказал, что ошибся, неправильно распределив свои очки характеристик в начале, и ему пришлось вернуться на Землю, пожертвовав половиной своей жизни. Шиджу посмеялся над этим, но был в отчаянии и решил последовать инструкциям, оставленным этим парнем. Он повернулся к окну с поднятыми руками, и когда часы пробили 2, экран его ноутбука изменился сам по себе, спрашивая, хочет ли он начать новую жизнь. Шиджу подумал, что это просто вирус, но решил подыграть и нажал далее на странице. На следующей странице было написано, что в новой жизни ему будет 16 лет, и он может изменить количество очков, которые он потратит на свою внешность. Всю свою жизнь Шиджу был уродливым, поэтому он уменьшил значение с 5 до минус 255. И это дало ему огромное количество бонусных очков характеристик. Более того, Шиджу обнаружил, что чем больше отрицательных черт он выбирает для себя, тем больше очков характеристик он получает. Он сразу же начал писать то, что никому не нужно. Например, уменьшение дохода на 10% и потерю 10% здоровья каждый раз, когда он прикасается к девушке. Что касается его последнего условия, он написал, что если он когда-нибудь потеряет свою девственность, то потеряет и жизнь, а система даст ему 100 триллионов бонусных очков характеристик взамен. Однако, прежде чем Шиджу успел распределить эти очки по своим характеристикам, таймер обнулился, и он отправился в другой мир. Когда он очнулся, то обнаружил, что стал еще уродливее, чем был в прошлой жизни, и к тому же в 2 раза тяжелее среднего американца. В этот момент туда пришли еще люди, и Шиджу смутился, увидев 2 девушек в нижнем белье. Красивый парень снял рубашку и отдал ее одной из девушек, дрожащей от холода, а Шиджу попытался быть джентльменом и сделал то же самое. Однако другая девушка отказала ему, потому что не хотела носить одежду уродливого толстяка. В любом случае, красивый парень представился как Сейджи. Блондинка не назвала своего имени, а вторая девушка представилась как Сека. Всем им по 16 лет, и им трудно поверить, что Ширу их ровесник. Сейджи взял инициативу в свои руки и подтвердил, что все они попали в этот мир одним и тем же способом. Но пока они разговаривали, Шиджу решил обыскать комнату, потому что он здесь не для того, чтобы заводить друзей. Он открыл ящик и нашел в нем золотую монету, которая исчезла, как только он к ней прикоснулся. Он понял, что поскольку он поставил условие уменьшить свой доход, деньги исчезли, но решил не слишком беспокоиться об этом. В этот момент вошел Сейджи и сказал Шиджу, что им нужно вместе искать ресурсы. Вскоре они нашли кучу оружия и одежды, а также несколько монет. Шиджу не думал, что эта крошечная одежда ему подойдет, но она оказалась волшебной и подходила всем. Затем девушки решили разделить деньги между собой. Но они заметили, что здесь всего 7 монет и 8 человек. Они решили, что Шиджу украл 8-ю монету, и он понял, что они правы. Он решил отдать им все монеты, и хотя Сейджи сказал ему, что это несправедливо, Сека сказала, что они должны оставить монеты себе, потому что Шиджу даже не помог их найти. Шиджу уже ненавидел эту избалованную сучку, но решил не обращать на нее внимания и поговорить с Сейджи, спросив, может ли он получить топор в обмен на деньги. Сека была против, и даже Сейджи сказал, что не может принимать такие решения в одиночку. Он рассказал, что в прошлой жизни был эгоистом и имел проблемы с общением, и в этой жизни он изо всех сил старается быть другим. Он заметил, что у Шиджу тоже есть проблемы, и ему нужно с ними справиться. В конце концов, они решили разделить оружие с помощью игры камень, ножницы, бумага, и Шиджу проиграл всем, получив в качестве оружия только деревянную дубинку.
Затем Сейджи сказал, что они должны пожать друг другу руки, чтобы отметить начало их приключения. Но Шиджу отказался, потому что на этот раз он не собирался рисковать. Вскоре они нашли карту и решили отправиться в ближайший город. Но как только они открыли дверь, то увидели маленького гоблина, готового напасть на них. Сейджи быстро среагировал и убил гоблина одним ударом, но потом обнаружил, что к ним приближается еще больше гоблинов. Он взял инициативу в свои руки, сказав блондинке поддержать его на передовой, а Сека натянула лук, чтобы присоединиться к битве. Он попросил Ширу защищать Сику, а сам начал убивать гоблинов одного за другим. Однако Сека была полным новичком и даже не могла натянуть лук, и пока Шиджу осуждал его, гоблин напал на него сзади. Он решил прикончить его одним ударом. Но он понял, что сейчас он невероятно слаб. Маленький гоблин смог отбросить его назад, и когда Шиджу задумался, как он может быть таким слабым, несмотря на 100 триллионов очков характеристик, он понял, что у него не хватило времени, чтобы распределить их. Тогда он решил дать отпор гоблину с помощью своих текущих характеристик и смог победить его следующим ударом. Внезапно перед ним открылось окно статуса, и он обнаружил, что убив всего одного гоблина, он достиг 32 уровня, потому что у него был бонус в 10% к опыту. В этот момент Сейджи и Низкорослый тоже повысили уровень и распределили свои очки характеристик на силу и выносливость. Шиджу понял, что они не видят друг друга в системном окне, и решил пока вложить по триллиону очков в каждый из своих атрибутов. Как только он это сделал, его системное окно начало глючить, и на него упал золотой свет. Шиджу задумался, что происходит, и тут его система сообщила, что его класс был определен на основе его характеристик. Его класс — всемогущий бог, и Шиджу не мог до конца понять, что это значит. Он очнулся от своих мыслей, когда гоблин начал бить его. Но его атаки не причиняли никакого вреда. Шиджу решил попробовать свою силу на гоблине и ударил его пальцем, чего было достаточно, чтобы отправить его в стратосферу. Никто больше не видел, что произошло, и они подумали, что это просто порыв ветра. Сейджи и Низкорослый продолжили охотиться на гоблинов, но Сека все еще не могла натянуть лук. У нее на глазах выступили слезы, и Ширу решил пожалеть ее. Он притворился, что он фанат луков, и ему нужно срочно натянуть один, чтобы Сека не чувствовала себя виноватой за то, что приняла его помощь. И его уловка сработала на глупой девчонке. Она отдала лук Шиджу, который использовал свои триллионы очков ловкости, чтобы натянуть его одним махом. Сека была впечатлена и настояла, чтобы он выпустил одну стрелу в знак благодарности, и Шиджу решил попробовать один из навыков, который он получил вместе со своим классом. Он выбрал навык «Громовая стрела» и выпустил стрелу вперед. Но вместо того, чтобы попасть в гоблина, она улетела в небо. Шиджу задумался, неужели у него такая плохая меткость? Но тут в небе появился гигантский магический круг, из которого вылетел величественный громовой дракон, ударил по земле и убил всех гоблинов. Все были потрясены, но Шиджу просто сказал, что он был в клубе лучников, где их этому учили. Сека снова ему поверила и решила поддержать своих друзей в битве, но она просто стреляла наугад, даже не целясь. Сейджи и Низкорослый решили, что они тоже должны разобраться с остальными гоблинами, и у Сики скоро закончились стрелы. Она расстроилась и разочаровалась в своей бесполезности, и Шиджу снова пожалел ее. Он использовал навык, чтобы превратить палку в стрелы, и сказал ей, что на земле есть несколько предметов. Сека обрадовалась, но все равно потратила их впустую, а тем временем двое других прикончили всех гоблинов. Вскоре они добрались до города, и пока все остальные спешили что-нибудь съесть, Шиджу решил пойти своей дорогой, потому что такому уродливому неудачнику, как он, нужно побыть одному. Он сел возле фонтана и понял, что тоже голоден, и тут к нему подошла кошка. Он хотел ее погладить, но испугался, что это может быть самка, и он потеряет 10% здоровья, если прикоснется к ней. Тут подошла Сека, и Ширу так испугался, что упал в воду. Когда он вылез, Сека сказала ему, что купила ему бургер, потому что знает, что он беден, и хотела поблагодарить его за помощь. Шиджу начал смотреть на нее по-другому и взял огромный бургер, но случайно их пальцы соприкоснулись, и он получил мощный удар током, от которого отбросил бургер. Он получил 58 триллионов урона, чего хватило бы, чтобы уничтожить мир 300 раз. Но главная проблема в том, что Сека расстроилась, потому что подумала, что Шиджу специально выбросил бургер. Но у него были навыки, полученные в те времена, когда он был лучшим продавцом, и он сказал Секе, что испугался, потому что она слишком красивая. Он сказал ей, что съест бургер, который она ему купила, а она ответила, что он слишком грязный. Она предложила ему свой бургер, потому что была ему очень благодарна, и он решил принять ее благодарность. Пока он ел бургер, Сейджи и Низкорослый нашли их, и Шиджу решил остаться, пока не заплатит Секе за бургер.
Вскоре Сека пошла в магазин за стрелами, потому что они у нее быстро закончились. Она продолжала просить у продавца еще стрел, утверждая, что у нее достаточно денег, чтобы заплатить за них. Но мужчина сказал ей, что ее сумка уже полна. Шиджу тоже был с ней и хотел ей помочь. Но он не мог сказать ей, что может создавать стрелы в любое время. В любом случае, Сека спросила его, не собирается ли он что-нибудь купить, и она сразу же ответила на свой вопрос, поняв, что он не может ничего купить, потому что у него нет денег. Когда они вышли на улицу, Сейджи и низкорослый вернулись, найдя хорошую гостиницу, чтобы переночевать. Ширу сказал, что останется в парке, потому что у него нет денег, но Сека сказала, что заплатит за его комнату. Ширу попытался сказать ей, что в этом нет необходимости. Но Сека разыграла карту женщины и спросила, не хочет ли он, чтобы девушка заплатила за его комнату. Ширу даже не успел ответить, как Сека схватила его за руку и потащила за собой. Но, поскольку она коснулась его через одежду, он не получил никакого урона. Позже, той же ночью, Шиджу подумал, что не может больше здесь оставаться, потому что тогда он будет еще больше должен Соке и другим. На следующий день Сейджи и остальные проснулись и увидели на столе вкусное печенье и еду. Шиджу попросил их помочь ему, потому что он не может все это съесть, и они спросили, откуда у него все это, если у него нет денег. Шиджу ответил, что использовал технику, которая заставляет людей хотеть дать ему что-нибудь взамен. Но он просто создал несколько стрел из палок и использовал систему обмена, чтобы продать их за еду вместо денег. Сека сказала ему, что ему не нужно просить милостыню только потому, что он беден, потому что она всегда может ему помочь. Ну, Шиджу подумал, что он уже вернул ей долг, так что ему больше не нужно здесь оставаться. Когда они закончили есть, Сейджи достал карту и сказал, что им нужно начать выполнять задания, чтобы заработать немного денег. Он заметил, что с монстров, с которыми они вчера сражались, не выпало ни денег, ни добычи, поэтому он решил проверить пещеру неподалеку. Шиджу был впечатлен способностью Сейджи принимать решения, когда вдруг появился суровый мужчина и сказал, что может провести их в пещеру. Мужчина представился как Киошира и сказал, что он тоже переродился, как и они. Он немного испугался, увидев уродливую рожу Шиджу, но потом спросил, все ли здесь новички. Сейджи сразу же встал, чтобы поговорить с ним, не теряя бдительности, а Киошира достал из кармана несколько зеленых карточек. И сказал, что это предмет, который можно найти в первом бревенчатом доме, и с его помощью можно получить скидку в гостинице. Сека запаниковала, услышав это, потому что они не нашли карточки, и Киошира сказал ей, что она может получить полный возврат, даже если покажет карточки сейчас. Он сказал ей взять их, и Сайка сразу же взяла карточки, к большому удивлению Сейджи, потому что он все еще не доверял Киошира. Шиджу тоже так думал и решил, что Киошира не просто проводник, а тот, кто наживается на новичках. Он подумал, что справится с ситуацией, если что-то пойдет не так, а пока решил позволить Сейджи принять решение. Сейджи взвесил все за и против и решил нанять Киошира, чтобы тот проводил их, потому что им нужна информация и способы быстро повысить уровень. Киошира повел группу в пещеру, и вскоре туда пришли гоблины. Сека сразу же начала стрелять в них из лука, но ни одна стрела не попала в цель. Шиджу был разочарован, а Киошира сказал Секе, что ее стрелы стоят миллионы йен, прежде чем выстрелить. Хотя она гордилась своим богатством, представив себе высокую стоимость, Сека стала более осторожной и смогла убить гоблина точным выстрелом. После этого они пошли дальше, и Ширу удивился, что Киошира действительно хорошо справляется с ролью проводника. После этого Киошира объяснил всем, как правильно пользоваться оружием, и Сека снова начала бездумно стрелять из лука. Киошира спросил Ширу, не собирается ли он тренироваться, и тот ответил, что у него сейчас нет подходящих навыков. Киошира понял, что с посохом трудно повышать уровень. Но он попросил Шиджу не расстраиваться, потому что у посоха есть потрясающий навык. Шиджу уже знал об этом, потому что когда он пошел в лес за стрелами, он встретил гигантского орка и решил попробовать свой самый сильный навык против него. Но система предупредила его, что если он воспользуется этим навыком, все в радиусе 200 километров будет уничтожено и погибнет более 1,5 миллиона человек, поэтому он сразу же отменил его. В любом случае, Киошира сказал ему быть активным на поле боя, иначе он будет вынужден уйти на пенсию, как и он сам. Он начал рассказывать историю о том, как он был в группе наемников, но когда их лидер стал королем, он ушел и был вынужден уйти на пенсию. Он начал хвалить короля, говоря, что у него 80 уровень и все его характеристики выше 160, но для Шиджу это невероятно мало. После этого они наконец добрались до пещеры, похожей на древние руины, и все были рады исследовать их, но Секон испугалась. Однако, когда она вошла в пещеру, ей стало любопытно посмотреть на известняковые шипы, и она начала дуться, когда Киошира сказал ей держаться подальше, потому что они опасны. Шиджу подумал, что Сека на самом деле ребенок,
и Сейджи задал ей вопрос более вежливо. Сначала он сказал, что в другом мире ему было 30 лет, а потом Сека сказала, что в реальной жизни ей 17, и она готовится к поступлению в колледж. Пока Сейджи рассказывал о ее учебе, Шиджу понял, что Сека, по крайней мере, умна в учебе. После этого они сразились с летучими мышами-монстрами и добрались до комнаты с боссом, и Сека наконец научилась думать, прежде чем действовать. Киошира сказал ей, что ей не стоит заходить в комнату с боссом, потому что она сразу же умрет, и Сека отступила. Сейджи решил закончить на этом и поблагодарил Киошира за помощь, а тот ответил, что из него получится хороший лидер. Но перед возвращением он устроил специальное мероприятие для новичков и повел их в конференц-зал, чтобы устроить для них вечеринку. Он сказал, что другой призванный человек создал это безопасное место, куда не могут проникнуть ни монстры, ни магия. Внутри были чипсы и напитки. Шиджу сразу же использовал свои навыки обнаружения яда и обнаружил, что на ободке банок был нанесен снотворный препарат. К счастью, Сейджи был достаточно осторожен, чтобы отказаться от предложения. Но когда Киошира выглядел грустным и подавленным, он извинился за то, что усомнился в его искренности. Он согласился отпраздновать с ним, и Шиджу был разочарован добротой Сейджи. В любом случае, все начали есть и пить, и Шиджу решил отвлечь их разговором, чтобы наложить на них магию противоядия. Он спросил, чем они занимались до того, как пришли сюда, и атмосфера в комнате быстро изменилась. Шиджу сразу понял, что все здесь бежали от своей прежней жизни, включая его самого. Но потом Сейджи решил немного рассказать о своем прошлом. Он сказал, что бросил школу, потому что ему все надоело, и решил основать свою собственную компанию под названием «Успешная жизнь». Шиджу вспомнил, что однажды он пришел в эту компанию, чтобы сделать презентацию, и генеральный директор был очень похож на Сейджи. Оказалось, что Сейджи тоже его помнит, потому что он произвел на него большое впечатление. И хотя он не назвал своего имени, он рассказал, что к нему без предварительной записи пришел продавец и пытался продать ему дорогой копировальный аппарат. Он пытался торговаться, но продавец сказал, что заставит его улыбнуться и никогда не подведет. Он также попросил его не волноваться, потому что он был генеральным директором, и, вдохновленный его словами, Сейджи позволил своим сотрудникам управлять компанией. К счастью, его компания стала успешной, и все шло хорошо, но потом он решил заменить своих сотрудников искусственным интеллектом, и это привело к банкротству его компании. Он впал в депрессию и чувствовал, что упустил возможность, которую дал ему продавец. Поэтому, когда он пришел сюда, он поклялся, что никогда никого не подведет. Он вдруг сказал, что продавца тоже звали Шиджу, но наш толстяк притворился, что это был не он. Вскоре после этого все заснули из-за снотворного, и Киошира привел свою банду головорезов, чтобы забрать их. Но Шиджу только притворялся спящим, чтобы разобраться с головорезами, когда представится возможность. Головорезы начали надевать на всех наручники, и как раз когда Шиджу собирался что-то сделать, Сейджи встал и сказал головорезам не трогать его гостей. Киошира не воспринял его всерьез, потому что знал, что Сейджи едва стоит на ногах, и приказал своим людям продолжать работу. Шиджу не мог использовать свои способности, потому что не хотел, чтобы Сейджи попал под перекрестный огонь, но, к счастью, Сейджи попытался подраться с головорезами, но его отбросило к стене. Киошира сказал своим людям не причинять вреда их товарам, потому что это снизит их стоимость, и Сейджи разозлился, услышав это. Он сказал, что люди, которые приходят сюда, уже сломлены жизнью, и когда у них появляется второй шанс, такие люди, как он, отталкивают их. Кайдзю сказал ему, что он должен читать лекции тем, кто его слушает, и приказал своим людям забрать его. Шиджу решил, что пришло его время вступить в бой, и просто набросился на бандитов, раздавив их своим весом, вместо того, чтобы использовать свои атакующие способности. Он сказал Сейджи забрать девушек и бежать, оставив все ему, но Сейджи отказался оставить его в опасности одного. Он сказал бандитам не связываться с ними, потому что он может победить их одним ударом, но все подумали, что он блефует. Бандиты бросились на него, но Шиджу решил перехватить их, подпрыгивая, поглощая их слабые удары и раздавливая их своим весом. Киошира приказал своим людям сначала разобраться с прыгающей свиньей, а Сейджи попросил его бежать, потому что он сам справится. Головорезы набросились на Шиджу, хотя и не причинили ему никакого вреда, но потом один из них засунул пальцы в нос. Внезапно из руки Сейджи вырвался яркий свет, и он приказал бандитам отступить, пока его свет истины не пронзил их злые сердца. Они опешили и спросили, что это за навык. И Сейджи объяснил, что в своей специальной записке он поклялся, что никогда не подведет своих друзей, и если он когда-нибудь это сделает, то заплатит за это. Благодаря этой клятве он получил много бонусных очков и вложил их в свой особый навык, который активируется, когда он злится. Он сказал бандитам, что это их последний шанс сбежать. Но Киошира сказал, что они просто отрубят ему руку, прежде чем он успеет напасть на них. Шиджу решил посмотреть, на что способна атака Сейджи, и стал его щитом, сказав, что им нужно работать вместе, потому что их слишком мало.
Затем Сейджи использовал свой особый навык, чтобы превратиться в Супер Саяна, которого еще не открыл даже Гоку, и сказал бандитам, что они заплатят за свои грехи. Киошира и его люди запаниковали, потому что никогда раньше не видели такого превращения, а Шиджу было очень любопытно посмотреть, на что способен Супер Саян Сейджи. Сейджи внезапно выкрикнул название своей следующей атаки, и его руки засияли еще ярче. Затем он бросился на Киошира, но остановился, не успев ударить его по лицу. Киошира спросил его, почему он остановился, и Сейджи ответил, что не ему судить его, потому что это дело закона этой страны. Он знал, что может легко уничтожить бандитов прямо сейчас, но хотел дать им шанс покаяться в своих грехах и начать новую жизнь. Шиджу знал, что это самое глупое, что можно сделать, пытаясь быть законопослушным человеком, но не стал останавливать Сейджи. Внезапно Киошира сказал Сейджи, что он победил. Он опустил оружие и встал на колени, принимая наказание, и наивный Сейджи поверил ему. Он пошел прочь, сказав Киошира, что не простит его, если тот совершит еще одно преступление. На этот раз Шиджу тоже не предупредил его, хотя знал, что он совершает самую большую ошибку, поворачиваясь спиной к врагу. Воспользовавшись этим, Киошира бросился на Сейджи, но Шиджу сбил его с ног, применив свою технику кувырка. Бандиты прокляли Шиджу и начали бить его, но их удары не причиняли ему вреда. Шиджу небрежно вытащил козявку из носа и швырнул ее в стену, вызвав мощный взрыв. Пока все в шоке смотрели на разрушенную стену, Шиджу незаметно указал светящимся кулаком Сейджи на стену, чтобы они поверили, что это сделал он. Но проблема в том, что даже Сейджи не мог в это поверить, и Шиджу решил действовать. Он сказал, что ясно видел, как Сейджи выполнил свой последний прием, и с небес спустился белый ястреб, взорвав стену. Бандиты полностью поверили в эту историю, даже до того, как в нее поверил сам Сейджи. Они упали на колени, поняв, что не смогут победить, а у Киошира по лицу текли слезы и сопли, когда он клялся, что больше никогда не будет делать ничего плохого. Шиджу понял, что этого недостаточно, чтобы наказать их, и приказал бандитам выстроиться в ряд. Они тут же подчинились, и Шиджу попросил Сейджи ударить их своей особой атакой. Сейджи колебался, потому что не хотел наказывать того, кто уже признал свое поражение. Бандиты тоже были в ужасе, потому что думали, что умрут, если их ударит эта атака. Поэтому Шиджу нашел компромисс, сказав Сейджи ударить этих ублюдков своими праведными кулаками, чтобы они почувствовали боль других. Ему удалось убедить Сейджи, что только он может направить этих бандитов на правильный путь силой любви. Он вспомнил, что Сейджи утверждал, что его светящийся кулак может пронзить любое зло, и если бандиты продолжат сопротивляться, они будут уничтожены его ударом. Но если они действительно изменятся, то останутся невредимыми. Однако, к его удивлению, Сейджи вернулся в свою обычную форму. Он сказал, что если хочет изменить сердца бандитов силой любви, то не может сделать это в своей суперсаянской форме, которая подпитывается гневом. Бандиты не могли поверить, что кто-то может быть таким глупым, но все равно все сложилось в их пользу. У Сейджи на глазах были слезы, когда он ударил их с любовью, и бандиты поблагодарили его за то, что он дал им шанс после удара. Когда все были наказаны, Шиджу связал бандитов, а Сейджи отнес девушек в безопасное место. Но он был слишком измотан, чтобы закончить работу, и упал без сил. Бандиты вдруг решили, что теперь смогут победить его, и попытались подкупить Шиджу, чтобы он перешел на их сторону. Они пообещали привести женщин, которые сделают это даже с таким уродливым ублюдком, как он. И вдобавок ко всему, они заплатят ему больше. Но Шиджу решил показать им, что он просто уродлив, но не ублюдок. Он просто щелкнул наручниками, чтобы напугать бандитов, а затем сказал им, что Сейджи сильнее его. Бандиты могли только проклинать его за то, что он отказался от их предложения, но Шиджу было все равно, что они говорят. Вскоре Киошира и его люди стали местными властями, а Шиджу и его команда получили огромную сумму денег за поимку преступников. Девушки были очень рады видеть столько денег, и Сейджи сказал, что они должны разделить их между собой. Сека сказала, что они были без сознания, поэтому не заслуживают денег, и Сейджи должен взять их, потому что он победил бандитов. Затем она спросила о Шиджу, и Сейджи сказал, что Шиджу был даже храбрее его, и принял на себя все удары, чтобы защитить его. Девушки сказали, что в этом случае Шиджу был самым ценным игроком миссии и должен получить больше всего денег. Сейджи согласился с ними. Но Шиджу не хотел брать деньги, потому что они уменьшатся до 0,1% от суммы. Поэтому он сказал Сейджи, что у него есть плохая привычка тратить деньги, как только они у него появляются, и он хочет, чтобы кто-то надежный присмотрел за ними. Сейджи не очень-то согласился с этим планом, но когда Шиджу настоял, что не может оставить деньги себе, Сейка вызвалась присмотреть за ними от его имени. Сейджи не думал, что это хорошая идея для такой невежественной и импульсивной девушки, как она. Но Шиджу позволил ей взять деньги, потому что это поможет ему вернуть долг, когда он покинет вечеринку.
Вскоре после этого Сека отвела Сейджи в ресторан, чтобы угостить его чем-нибудь вкусным. И он подумал, что это их последний совместный ужин, потому что теперь он может уйти один, не чувствуя вины. Вскоре Сека вернулась с 2 порциями еды, и Шеджу спросил ее, любит ли она гамбургеры. Она ответила, что впервые попробовала их 2 дня назад и сразу влюбилась. И Шеджу не мог поверить, что она никогда не ела гамбургеры в реальном мире. В любом случае, они начали есть, и Сайка спросила его о его характеристиках. Шеджу ответил, что они довольно скучные, и она сказала ему, что он, должно быть, не заметил этого. Но снижение внешности дает много очков характеристик. Шиджу был шокирован, узнав, что Сайка тоже это поняла, и спросил ее, снизила ли она свои очки внешности. Она ответила, что снизила их до минус 16, и он не мог в это поверить, потому что она выглядела слишком красивой для этого. Сека с гордостью сказала ему, что использовала специальную функцию на экране приветствия, чтобы пожелать стать красивой. И это каким-то образом изменило ее низкие характеристики внешности. Шиджу был потрясен, осознав, что мог бы сделать то же самое и стать красивым. Но теперь уже слишком поздно. В этот момент Сека заметила кошку и с радостью сказала, что никогда не видела ее так близко. Она задумалась, есть ли шанс, что кошка придет сюда, и когда Шиджу сказал ей просто пойти и погладить ее, она осуждающе посмотрела на него. Однако она сразу поняла, что его совет имеет смысл, и сказала, что забыла, что теперь может ходить. Затем она неуклюже побежала к кошке, и Шиджу понял, что она задумала. Пока она пыталась погладить кошку, Шиджу пошел в туалет и заплакал, думая о тяжелой жизни Секи. Теперь он понял, что в реальном мире она, должно быть, страдала от какого-то заболевания, из-за которого в юном возрасте стала парализованной. Он пожалел ее и спросил, нет ли Бога, и вдруг понял, что он всемогущий Бог в этом мире. И, возможно, он не сможет изменить реальность, но может помочь ей другими способами. В этот момент в дверь постучала Сега и спросила, не нужно ли ему лекарство. И Ширу ответил, что с ним все в порядке. Пока он приводил себя в порядок, он понял, что Сека неуклюжа в движениях и наивна в общении с другими из-за своего прошлого. И это сделает ее легкой мишенью для злодеев. Поэтому он решил остаться с ней и защищать ее, пока она не станет полностью взрослой. Вскоре после этого они добрались до гостиницы, и Сейджи созвал собрание, чтобы решить, кем они будут работать, чтобы стать более динамичной командой. Он объявил, что станет героем, Сека станет лучницей, Светловолосый станет магом, а Ширу станет эпическим бойцом. Ширу почему-то не понравилось, что его назвали эпическим бойцом. Внезапно заговорила Сека и сказала, что тоже хочет быть героем, но когда Шиджу сказал ей, что она может стать эпическим бойцом вместо него, она сразу же отказалась. В итоге Сейджи остался единственным героем в группе, поэтому Сека стала магом, а Светловолосый решил стать охотником, а Шиджу сохранил свой класс. Когда они купили новое снаряжение, Сейджи решил переехать в самый большой город в регионе, но перед этим он составил бюджет на еду, учитывая привычки Секи к тратам. На этом собрание закончилось, но Сека осталась поговорить со Светловолосым, который был ее первым другом здесь. Она нервничала, но Шиджу молча пожелал ей всего наилучшего. Наконец Сека набралась смелости и попросила ее поиграть с ней в скакалку, сказав, что она уже научилась. Светловолосая согласилась, и девочки пошли переодеваться, чтобы поиграть. Тем временем Шеджу вспоминал, как все это произошло. Раньше, когда они с Секой ходили по магазинам, она хотела купить крутое оружие. Но он отговорил ее от покупки чего-то опасного, сказав, что такое оружие используют только эпические бойцы. Однако она все равно хотела купить нунчаки, но благодаря неожиданному сотрудничеству Шиджу и продавца она передумала и купила скакалку. Когда они вышли из магазина, Шиджу научил ее пользоваться скакалкой, и она быстро научилась. Но вскоре ее мысли переключились на светловолосую девочку и на то, что она хотела подружиться с ней, хотя и не знала ее имени. Шиджу предложил несколько способов подружиться с ней, и это привело его к настоящему моменту, когда он подглядывал за 2 девочками, пока они играли. Светловолосая девочка быстро научилась прыгать через скакалку, но когда она заговорила о своем имени, то вдруг остановилась. Сека поняла, что она действительно не хочет называть свое имя, и сказала, что они с Шиджу уже обсуждали это и придумали для нее прозвище Рис. Светловолосая девочка замолчала и снова начала прыгать через скакалку. В конце она прыгнула очень высоко. Все были удивлены, и вскоре вокруг нее собралась огромная толпа, просящая ее присоединиться к их команде. Сико попыталась подойти к ней, но все ее игнорировали, а один парень даже толкнул ее. Она вдруг заплакала, и Шиджу пришлось вмешаться и помочь ей. Люди испугались, увидев его, и назвали его монстром. Но светловолосая девочка Рис сказала им, что он член их команды. Она беспокоилась о Секе и сказала, что просто хотела порадовать ее, показав трюк, а Ширу сказал ей, что лучше было бы просто ответить.
Рис почувствовала себя виноватой и убежала в слезах, а Ширу пришлось утешать Сику всю дорогу до гостиницы. Но когда она уже собиралась войти в свою комнату, она нашла письмо от Рис, в котором та извинялась и благодарила ее за прозвище. Сека сразу же побежала искать ее, но Ширу уже заметил Рис, прячущуюся за углом. Он попросил ее выйти, и она сказала, что хочет поговорить с ним наедине. Он попросил ее не подавать на него в суд, а затем вошел в комнату, где Рис извинилась перед ним. Он не понял, почему она извиняется перед ним. Но потом Рис сказала, что знает его полное имя и что он был тем продавцом, о котором говорил Сейджи. Шиджу был ошеломлен, но все равно продолжал притворяться, спрашивая Рис, почему она так думает. Она сказала, что выбрала особую способность читать окна статуса других людей и может видеть их настоящее имя, характеристики и то, что они написали в специальной заметке. Шиджу запаниковал, когда понял, что она прочитала его заметки, в которых он выглядел как разочарованный инцел. Он закрыл лицо руками и спросил Рис, чего она хочет. Она сказала, что это касается Сики, и спросила Шиджу, понял ли он, что в прошлой жизни ее тело было парализовано. Он подтвердил, и тогда Рис вдруг сказала, что это она сломала Сику в прошлой жизни. И она здесь, чтобы искупить свои грехи. Шиджу заинтересовался и спросил, что она сделала с Секой. Рис ответила, что в прошлой жизни она была частью программы, которая должна была изменить жизнь людей. Сека была одной из детей, с которыми они работали, и она искренне хотела, чтобы у нее была лучшая жизнь. Но однажды в их здании произошел взрыв, и Сека сильно пострадала. Рис заплакала и сказала, что не смогла предотвратить несчастный случай и спасти Сику. Она сожалела о том, что произошло из-за недопонимания между людьми, которые там работали, и хотела избежать подобных ситуаций. Она написала в своих заметках, что хочет лучше узнать людей. Шиджу понял, что именно поэтому у Рис есть способность видеть статус других людей. Он спросил ее о программе, в которой она участвовала, и она сказала, что это было связано с искусственным интеллектом. Ее история сразу напомнила Шиджу, что компания Сейджи обанкротилась из-за программы искусственного интеллекта, которая вышла из строя из-за взрыва. И он спросил Рис, не об этом ли она говорит. Она подтвердила, что она на самом деле сестра Сейджи, но здесь она полностью изменила свое поведение и личность, чтобы он ее не узнал. Шиджу все еще сомневался в ее истории, но Рис сказала, что не может лгать, потому что это была цена за ее особую способность. Она считает, что они пришли в этот мир одновременно не случайно, и их судьбы были связаны и в прошлой жизни. Она знает, что Шиджу пытается сделать Сику счастливой и помочь Сейджи стать лучшим искателем приключений. И она просит его позволить ей помочь ему в этом. Шиджу сказал ей, что Сейджи и Сека слишком чисты душой, и им нужна его поддержка, чтобы оставаться в безопасности в этом мире. Он согласился работать с Рис, и она подстригла волосы, чтобы показать свою решимость. Шиджу был в замешательстве, потому что в этом не было никакого смысла, и Рис сказала, что Сека сказала, что ей идет короткая стрижка. В любом случае, они официально заключили договор, чтобы помочь своим друзьям. На следующее утро они собрались в путь в столицу, и Шиджу нашел странное существо, похожее на черепаху и козу, которая будет нести их багаж. Рис пришла последней, и она расплакалась, когда Сека сказала, что ей идет короткая стрижка. Они отправились в путь и вскоре столкнулись с кучей монстров. Сека победила одного из них с помощью магии льда, а когда на нее напал другой монстр, Сейджи защитил ее, а Рис прикрыла их спину. Они быстро расправились с монстрами, и Сека продемонстрировала свой талант мага Шиджу, который только кивнул, что она молодец. Затем Сейджи сказал, что солнце садится, и им нужно найти место для ночлега, и все согласились. Они направлялись в город Валерия, и поскольку Сека хотела приключений, они решили подняться в горы, где полно опасных монстров и нет гостиниц, где можно остановиться. К счастью, они нашли дупло в дереве, где можно было переночевать, и Сека была очень рада этому. Сейджи спросил, не хочет ли она собрать дрова или пойти на рыбалку, и Сека уверенно заявила, что поймает самую большую рыбу в реке. Но сначала она зацепилась за свою одежду. Шиджу удалось отцепить ее, и они пошли на рыбалку, но им оставалось только ждать, пока рыба клюнет на наживку. Внезапно Сека начала говорить о том, что она плакса и хочет стать более взрослой и собранной. Шиджу сказал ей, что в этом нет необходимости, потому что плакать — это неплохо. Он сказал, что люди плачут не только потому, что им грустно, но и когда их сердца переполняют другие эмоции, которые они не могут контролировать. Он вспомнил свое прошлое и сказал, что люди постепенно теряют способность плакать, и это мешает им становиться сильнее. Он сказал Секе, что вместо того, чтобы учиться не плакать, ей нужно научиться понимать, что трогает ее сердце. Сека тоже расплакалась, услышав это.
В этот момент пришла Рис и, узнав, что они еще ничего не поймали, просто подстрелила несколько рыб в реке и отдала их Секе. Она побежала в лагерь, чтобы отдать их Сейджи, а Рис сказала, что Сека всегда выглядит счастливой, когда она с Шиджу. Она считает, что он умеет легко рассмешить других, и с ним они будут в большей безопасности. Шиджу смутился, но потом решил вернуться. Рис остановила его и попросила никому не рассказывать о ней, потому что это может разделить их группу, и он согласился. Вскоре они добрались до лагеря, где Сейджи и Сека уже начали готовить. Когда они сели за стол, Сека подражала Рис, а Шиджу спросил Сейджи, что он думает о конечной цели их путешествия. Услышав это, Сейджи посерьезнел и ответил, что сейчас у них нет конечной цели. Их ближайшая цель – добраться до Валерии, и Сейджи планирует узнать больше об этом мире и его проблемах, чтобы понять, что им нужно делать. Шиджу был впечатлен его логическим мышлением, когда вдруг услышал звук из кустов. Из леса вышла тяжело раненая и измученная женщина и упала без сил, как только ее заметила группа Шиджу. Во сне женщина думала о том, как она убегала от бандитов. Несмотря на то, что она переродилась в этом мире, она не могла сражаться с ними и винила в этом свои особые способности. В прошлой жизни она была некрасивой, и ее парень бросил ее ради красивой девушки. Все в ее окружении постоянно издевались над ней, и из-за этого она начала ненавидеть красивых девушек. Внезапно ее сон оборвался, и женщина очнулась в лагере, где за ней ухаживал Сейджи. Он сказал ей, что они промыли ее раны и оказали первую помощь. В этот момент пришла Сека с теплой водой, чтобы умыть ее, и женщина вздрогнула, потому что ей не нравилось, как она выглядит. Сейджи сказал ей, что Сека использовала на ней исцеляющую магию, но это не изменило ее отношения. Она еще больше разозлилась, когда Сека попыталась заговорить с ней и попросила Сейджи отвести ее поближе к костру. Сека расстроилась, но Шиджу хотел, чтобы Сека поняла, что нельзя вторгаться в личное пространство незнакомца сразу после знакомства. Более того, он хотел, чтобы она держалась подальше от однорукой женщины, потому что знал правду о ней. Когда женщина упала без сил, Сейджи попросил его принести воды. Широ побежал к реке, но Рис остановила его, и по ее лицу он понял, что что-то не так. Она сказала ему, что женщина, как и они, переродилась, и ее особые способности довольно опасны. Она написала, что никогда не простит красивых девушек и жестоко их убьет, и они оба подумали, что она определенно нацелилась на Секу. Вернемся к настоящему. Сейджи успокаивает женщину, которая представилась как Рия. Он спрашивает, не хочет ли она поесть, и она с радостью соглашается. Но когда Сека предлагает ей миску, ненависть вырывается наружу. Рия пытается достать свое оружие, но, к счастью, Рис уже забрала его, и теперь она постоянно следит за ней. Шиджу тоже следит за Рией, чтобы остановить ее, если она сделает что-то плохое. Но Сейджи и Сека об этом не знают. Сейджи спрашивает Рию, как она получила ранение, и она рассказывает, что на их группу напали, и она потеряла своих друзей. Шиджу сомневается, что это правда, но Сейджи верит женщине и предлагает защитить ее, пока они не доберутся до Валерии. Она рада принять это предложение, но когда Сека говорит ему доверять их лидеру, она снова выходит из себя и ранит свою раненую руку. Сейджи просит ее успокоиться, но Рия говорит, что ей нужно к реке. Она просит Секу отвезти ее туда, но Сейджи говорит, что сделает это сам. Рия говорит, что на самом деле она собиралась там искупаться, и он должно быть настоящий извращенец, если хочет за ней подглядывать. Сейджи смущается, а Сека невинно спрашивает его, не извращенец ли он. Он теряет сознание из-за эмоционального потрясения, и когда Шиджу встает, чтобы утешить его, Рия говорит, что если он подойдет к ней ближе, чем на 10 футов, она закричит. Он говорит ей, что тоже не хочет к ней приближаться. Внезапно появляется Рис и предлагает отвести ее к реке, но она не может лгать и не может скрыть своих истинных чувств. Шиджу хотел бы, чтобы она хотя бы скрыла свои убийственные намерения, потому что это пугает Рию, и она настаивает, чтобы Сека отвела ее к реке. Сека не против и даже возвращает ей оружие на случай, если на них нападут монстры. Шиджу паникует, потому что это подвергнет ее еще большей опасности, но Рис следует за ними, чтобы защитить Секу. Шиджу тоже идет за ними, но Сейджи останавливает его, говоря, что он должен уважать личное пространство женщин. Он отвечает, что Рия опасна, и Сейджи признает, что очарование взрослой женщины действительно опасно. Шиджу не хочет слушать его чушь, но он все равно не может уйти, не вызвав подозрений, поэтому начинает прыгать между двумя местами со скоростью света, чтобы следить за Секой. Сека удивляется, когда видит, что он расплывается, но Шиджу говорит, что он должно быть устал и ему мерещится. Он говорит ему отдохнуть и накладывает на него заклинание сна, быстро вырубая его.
Затем он идет к реке и наблюдает за Рией, которая внезапно направляет свой меч на Сику. Сека в шоке и спрашивает, чем она ее обидела. Рия говорит, что она ничего не сделала, и что она хорошая девочка, но она не может ослушаться того, что написала в своих особых заметках. Рия говорит Секе, что поклялась убить всех красивых девушек, потому что они разрушили ее жизнь на земле, и поклялась отомстить им, когда попала в этот мир. Она присоединялась к разным приключенческим группам, убивала красивых девушек и убегала в следующую группу, но в конце концов ее поймали. Она говорит Секе, что сегодня ее очередь умереть, но как только она собирается нанести удар. Ри стреляет из своего меча. Она отталкивает Рию и пытается схватить свое оружие, но тут появляется Шиджу и хватает ее за руку. Она говорит ему отпустить ее, но он достает свой меч и говорит, что теперь она не сможет убежать. Внезапно всех ослепляет яркий свет. Они не понимают, что происходит, и, посмотрев в сторону источника света, видят, что это Сека, которая превратилась в настоящего ангела. Шиджу в шоке, увидев, что после Сейджи в их группе появился еще один человек, который может превращаться. Сека подплывает к Рие и говорит, что больше не нужно страдать. Рия, с другой стороны, угрожает ей держаться подальше, если она не хочет умереть, но ее отрубленная рука начинает сильно болеть, и она падает на землю. Сяко спрашивает, хочет ли она причинять людям боль, и Рия отвечает, что нет, но она не может преодолеть то, что написала в своей особой заметке. Шиджу тоже жалеет бедную девушку, которая стала женщиной Джеффри Дамером из-за своих особых заметок. Но Сека считает, что должен быть какой-то способ все изменить. Она подплывает к Рио, которая отталкивает ее, но Сека молится, чтобы она перестала причинять боль. Внезапно из ее рук вырывается вспышка света, и отрубленная рука Рии мгновенно восстанавливается. Она сентиментально смотрит на свою руку, и Шиджу в шоке, потому что даже будучи абсолютным богом, он не может творить такие чудеса. Сека вдруг говорит, что написала в своих особых заметках, что если ее друзья когда-нибудь пострадают, она хочет стать ангелом, чтобы исцелить их и помочь им вернуть то, что они потеряли. Рия начинает плакать, понимая, что Сека считает ее другом. А потом Сека начинает рассказывать о своей прошлой жизни. Она говорит, что у нее был ужасный шрам на лице, и она даже потеряла один глаз. И она не хочет, чтобы кто-то прошел через подобное. Она считает, что не может исцелить эмоциональную травму Рии, но говорит, что вместе они смогут найти способ вылечить и это. Но Рия говорит ей держаться от нее подальше, называя ее уродиной. Она вдруг понимает, как можно исправить ситуацию, и говорит Секе, что ее плачущее лицо выглядит уродливо, поэтому она больше не ее цель. Она убегает, оставив Секу в замешательстве и обиде. Ри решает догнать Рию, чтобы посмотреть, что она делает, и тут Сека внезапно возвращается в свой обычный облик и падает. Но, к счастью, Шаю успевает ее подхватить. Тем временем Рия находит уединенное место и что-то вырезает на дереве, а потом подносит меч к своему лицу. Но тут прибегает Шиджу и выбивает меч из ее рук, потому что Ри сказала ему, что она пыталась ослепить себя, чтобы ее особые заметки больше не работали. Рия спрашивает, пришел ли он убить ее, но Шиджу говорит, что он не пал так низко. Он говорит Рие, что если она повредит глаза, Сека расстроится, но он понимает ее мотивы. Поэтому он предлагает ей сделку, по которой у нее будет только потеря зрения, но не глаз. Рия спрашивает, как он это сделает, и Шиджу показывает ей высший навык темной стихии под названием «Печать пяти пальцев», который может запечатать одно из ее 5 чувств, сделав ее еще сильнее. Она спрашивает, кто он такой, чтобы владеть такими мощными заклинаниями, и Шиджу отвечает, что он бизнесмен, у которого заканчивается еда. Он говорит ей, что это заклинание – лучшее, что он может ей предложить, потому что оно ослепит ее, не повредив глаза. Он также говорит ей, что заклинание будет действовать до тех пор, пока его не отменит мощное заклинание светлой стихии, так что, скорее всего, оно не исчезнет в ближайшее время. Рия спрашивает, зачем он так старается ради нее, и ее самая очевидная догадка – потому что она красивая. Шиджу говорит ей, что он не такой поверхностный, и признается, что немного испортил свои особые заметки. Он говорит, что сначала не мог доверять никому, даже своей группе. Но Сико была добра к нему, несмотря на его уродливую внешность, поэтому он просто пытается вернуть ей долг. Рия отвечает, что должно быть приятно быть в хорошей компании, и Шиджу предлагает ей присоединиться к ним, потому что Сейджи примет ее, узнав о ее обстоятельствах. Она отказывается, потому что уже слишком много грешила, и теперь хочет идти своим путем. Но она соглашается на его предложение ослепить ее, и Шиджу быстро использует на ней свой навык. Позже он возвращается к Секе, которая наконец очнулась. Он рассказывает ей, как ее сила восстановила руку Рии, и она радуется, думая, что теперь может помочь многим людям.
Но Шиджу говорит ей, что они должны держать ее силу в секрете, потому что она слишком ценна. Она не понимает его доводов, и он говорит ей, что в историях воры крадут ценные вещи, и ее способность относится к той же категории. Сека немного грустит, услышав это, а Шиджу продолжает свою историю, говоря, что Рия пыталась убить ее, потому что она красивая. Он говорит, что она должна защищаться от таких плохих парней, и Сека спрашивает, что ей делать. Он говорит ей, что она не должна сомневаться во всех, но должна обращать внимание на их поведение и понимать, друзья они или враги. Сека радуется, услышав это, а Шиджу говорит ей, что если она столкнется с кем-то опасным, даже если будет осторожна, она должна громко позвать его, и он сразу же придет ей на помощь. Он говорит, что она может позволить себе потерпеть неудачу 1 или 2 раза, потому что он ее поддержит, и она растрогана, услышав это. Затем она протягивает ему руку, чтобы скрепить их сделку рукопожатием. И несмотря на то, что он знает, что получит огромный урон, Шиджу берет ее за руку. Он чувствует сильную боль, но изо всех сил старается сдержаться, чтобы не раздавить ее руку. На следующий день Шиджу говорит Сейджи, что Рия ушла прошлой ночью и оставила сообщение для Сики перед уходом. Он ведет всю группу к дереву, где Рия вырезала свое послание прошлой ночью. В послании она благодарит Сику за исцеление ее физических и душевных ран и обещает помочь ей, если они когда-нибудь снова встретятся. Сека растрогана, прочитав это, а Сейджи считает, что они должны были хотя бы проводить ее. Но Шиджу говорит им, что Рия была счастлива, когда уходила, и сказала, что найдет свой путь. После этого они продолжают свой путь в город Валерия, и Сейджи с Солкой начинают говорить о том, как им не терпится попасть в новое место. Рис вспоминает разговор с Шиджу прошлой ночью. Он рассказал ей, как забрал у Рии зрение, чтобы она больше не нападала на девушек, и Рис была удивлена. Еще больше ее удивила трансформация Сики, потому что в ее записях ничего подобного не было. А в записях Сейджи было очень подробное и даже неловкое объяснение процесса его трансформации, и даже воспоминания об этом заставили Рис содрогнуться от ужаса. Но Шиджу сказал ей, что ему нужно все это записать, потому что он хочет узнать, есть ли у Сейджи какие-то слабости, которые могут стать проблемой в будущем. Рис была в ужасе от этой задачи, но все равно согласилась. Шиджу сказал ей, что она может не торопиться, потому что ему нужны слабости только к тому времени, когда Сейджи примет решение. Он напомнил Рис о том, как Сейджи сказал им, что хочет сам увидеть мир, прежде чем ставить цель их путешествия. И у Шиджу есть идея, какая цель лучше всего подходит. Он считает, что Сейджи должен стать королем, потому что, как сказал ему мошенник Киошира, даже люди из другого мира могут стать здесь королями. Он сказал Рис, что Сека невинный человек, который ничего не знает о реальном мире. Но Сейджи – тот, кто знает о темной стороне мира, но все еще сохраняет чистоту сердца. Он считает, что если Сейджи будет править королевством, это действительно поможет таким невинным людям, как Сека, и Рис ответила, что Шиджу тоже может это сделать. Он сказал ей, что с его низким уровнем дохода его страна будет беднее всех, и кроме того, он не создан для того, чтобы быть лидером. С другой стороны, у Сейджи есть харизма, которая заставляет людей следовать за ним. И он может хорошо руководить ими в любой ситуации. Вернемся к настоящему. Ширу и Рис – команда с отдельной целью от 2 оставшихся членов группы. Для начала они хотят, чтобы Сейджи и Сека как можно больше повысили свой уровень. И это будет несложно, потому что перед ними огромная орда монстров. Сейджи говорит всем, что они прорвутся через орду монстров и доберутся до городских ворот. Но когда они начинают бежать, он внезапно останавливается, говоря, что ему нужно завязать шнурки. Хотя на его ботинке столько шнурков, сколько нулей на моем банковском счете, Сейка верит ему и бежит вперед. Шеджу следует за ней и использует стену ветра, чтобы защитить ее от столкновения с монстрами. А затем оглядывается и видит, как Сейджи кричит, как Гоку, чтобы превратиться в своего ангела-суперсаяянина. Шиджу думает, что весь этот трюк со шнурками был не нужен только для этого. Но потом он вспоминает, что одежда Сейджи рвется каждый раз, когда он трансформируется, а она не дешевая. К счастью, Сейджи тоже это помнит, поэтому снимает дорогую одежду, аккуратно складывает ее и начинает кричать с самого начала. Тем временем Шиджу придумывает план, как помочь Сейке тоже повысить уровень. Вскоре он находит какие-то руины, где они могут укрыться, но монстры начинают карабкаться по стенам. Рис предлагает ударить их и сбросить вниз, и Сека следует ее совету. Шаю накладывает на них благословение всемогущего бога, повышая их характеристики, чтобы у них не было проблем. Затем он решает отложить битву как можно дольше, не убивая ни одного монстра. Поэтому он создает големов из грязи, которые безопасно сражаются с монстрами. Затем Шеджу оборачивается, чтобы посмотреть, где Сейджи, и к своему разочарованию видит, что тот все еще кричит, потому что ему нужен гнев, чтобы трансформироваться. Но сейчас у него ничего нет.
Внезапно он вспоминает, как стажер наступил ему на ботинок, и направляет эту ярость, чтобы трансформироваться, не срывая с себя одежду. Затем он бежит вниз, и Шиджу задается вопросом, зачем ему вообще нужны крылья. Затем Сейджи забирается на руины, где находятся остальные члены его группы, и Рис уже начинает морщиться, видя его нелепые действия. Он представляется как странствующий искатель приключений по имени Хиро Алдин, а затем спрыгивает вниз, уничтожая монстров своими особыми способностями. Сека действительно впечатлен им, но Рис сдерживает желание блевануть, видя его нелепые действия. Тем временем Сейджи продолжает сражаться с маленькими монстрами, но когда он сталкивается лицом к лицу с гигантским каменным големом, он отключает свою силу, чтобы потом фармить ауру, летая и используя другие приемы. Таким образом, он уничтожает всех монстров и вскоре исчезает, а затем снова возвращается в свою обычную форму. Сека даже не сомневается, что Сейджи был настоящим героем и рассказывает ему, каким крутым он был. Он радуется, услышав это, и хочет, чтобы другие тоже его хвалили. И теперь Шиджу задается вопросом, действительно ли это хорошая идея сделать этого самовлюбленного идиота королем. Вскоре они добираются до города Валерия, и он преподносит им много сюрпризов. Городская площадь оживленная и полна веселых людей, а в центре города стоит большой замок. Однако самое удивительное – это центр занятости, который находится прямо рядом с замком, и Шидру очень сочувствует всем корпоративным рабам, которые там работают. После этого они возвращают существо, которое несло багаж, в загон для животных. Но парень говорит Сейджи, что они не могут взять с собой другое животное. Хотя Шиджу многое бы стерпел, даже он злится, когда его называют животным, и мужчина пугается его сердитого взгляда. В этот момент Сека находит животное, похожее на Шиджу, и даже он в ужасе от этого. Однако она находит его милым, но об этом не стоит говорить, потому что она находит милым все. После этого они исследуют город, и Сока продолжает отвлекаться на каждую мелочь. Шиджу думает, что, хотя этот мир выглядит мирным и веселым, для таких пришельцев, как они, здесь слишком много проблем. Самая большая проблема в том, что с монстров не падают деньги, и им нужно найти источник стабильного дохода, чтобы жить и развиваться. Шиджу думает, что он может облегчить жизнь всем, если просто использует свои силы всемогущего бога. Но он думает, что такой поверхностный метод навредит чистосердечным идиотам из его группы, и ему нужно быть умнее. Ночью они останавливаются в гостинице, и Сейджи говорит Шиджу, что он расспросил в городе и узнал, что им нужно найти работу в этом мире, если они хотят зарабатывать деньги. Шиджу разочарован, узнав, что им нужно искать работу даже в другом мире. Но затем Сейджи рассказывает ему подробности. Он говорит, что 2000 рупий в месяц здесь считаются приличной зарплатой. Шиджу спрашивает, нет ли награды за победу над монстрами, как вчера, и Сейджи отвечает, что пока они не получат задание охотиться на монстров, им не заплатят. Затем Шиджу вспоминает, что в центре занятости были и высокооплачиваемые вакансии. Он вспоминает объявление о вакансии помощника детектива, где платили 10 рупий в месяц, и о работе по уборке мусора, где предлагали 28 рупий в месяц. Он рассказывает Сейджи об этих вакансиях, говоря, что они кажутся подозрительными, потому что для них не требуется ни опыта, ни квалификации. Он уверен, что Сека клюнет на эти вакансии и надеется уберечь ее от них. Сейджи соглашается с ним, говоря, что приличная работа обеспечит им нормальную жизнь, но высокооплачиваемая работа либо сомнительна, либо требует слишком большого опыта. Внезапно ему в голову приходит идея, и он спрашивает Шира, что тот думает о походе в казино. Шира шокирован, узнав, что даже их герой интересуется азартными играми, но Сейджи говорит ему, что он просто хочет собрать больше информации. Он говорит, что на рынке он встречал только обычных людей, зарабатывающих обычные деньги. Но в казино они наверняка найдут людей, которые выполняют уникальную работу или зарабатывают кучу денег. Он утверждает, что информация – лучшая валюта для таких людей, как они. И он планирует использовать ее, чтобы найти лучший путь, который позволит его группе жить, ни о чем не беспокоясь. Шиджу нравится его план, и на следующий вечер вся компания отправляется в большое казино. Сека сразу же пытается испытать удачу в игре. А официантка, которая подходит, чтобы предложить Шиджу еще выпить, морщится от его вида. Другие посетители казино тоже такие же, но его это не сильно беспокоит. К счастью, Сико выигрывает свою первую игру в казино, и она очень этому рада. С другой стороны, Сейджи разговаривает с людьми, чтобы собрать информацию, а Рис использует свои методы, чтобы найти что-то полезное. Тем временем Сека решает рискнуть в следующем раунде и проигрывает все, что выиграла в первом. Она играет еще немного, но потом проголодалась и делает перерыв, чтобы съесть бургер. Шиджу спрашивает ее, сколько денег она потратила, и она отвечает, что потратила около 20 рупий, чего достаточно, чтобы он посидел от беспокойства. В этот момент к Секе подходит менеджер казино и говорит, что заметил ее игру и ему интересно узнать о ее финансовом положении. Сека уверенно отвечает, что она богата, и Шиджу паникует,
потому что должен был остановить ее. Менеджер Кадзита, напротив, очень рад и начинает подлизываться к Секе. Он спрашивает, может ли она прийти к нему в офис, чтобы поговорить наедине, и она соглашается только после того, как Ширу тоже разрешают войти в качестве ее телохранителя. В офисе слуга приносит Секе горячее какао, а Ширу осматривает комнату, думая, что казино зарабатывает деньги. Внезапно Гагета начинает восхищаться Секой, говоря, что он действительно впечатлен ее смелостью и тем, что она без колебаний пошла ва-банк. Он говорит, что богатые люди должны так играть, и Сека польщена этим. Затем он говорит ей, что она произвела на него такое впечатление, что у него есть для нее специальное предложение. Он показывает ей золотой пропуск на дополнительный этап, который сделает ее VIP-персоной в казино, и позволит ей получить доступ к еще более захватывающим играм для постоянных клиентов. Он говорит, что обычно вступительный взнос и членские взносы стоят 20 рупий, но для нее он сделает исключение и снизит их до 0. Сека соблазняется предложением, но говорит, что ей придется заплатить членские взносы в следующем году. Шиджу гордится тем, что она наконец-то начала подозревать неладное, но Кадзита мастер красноречия, и он еще не закончил. Он говорит Секе, что ее членские взносы будут отменены на всю жизнь, потому что он действительно хочет, чтобы она стала VIP-персоной. Сека спрашивает его, что в ней такого особенного, и он отвечает, что его действительно впечатлил ее стиль игры, и теперь он хочет, чтобы она играла еще больше. Сека соблазняется и спрашивает Ширу, что ей делать. Он не видит ничего плохого в том, чтобы просто получить членскую карту, но предлагает сначала поговорить с Сейджи. Секе тоже нравится эта идея, и Кадзита говорит ей, что она может поговорить со своим другом, и если он богат, то он тоже хотел бы с ним поговорить. Сека говорит ему, что Сейджи богат, но не так богат, как она, и Шиджу беспокоится о ее будущем. Вскоре они выходят из комнаты, и Сека говорит, что менеджер был очень мил. В этот момент появляется Рис с обеспокоенным выражением лица. Когда Сека уходит, чтобы найти Сейджи, Шиджу остается поговорить с Рис, у которой есть тревожные новости о Кадзите. Она говорит, что он тоже реинкарнатор, как и они, и в своих особых заметках он написал, что больше не будет обманывать и уничтожит всех богатых людей. Он клянется высосать из них все соки и отправить их в глубины ада, и Рис не уверена, что даже Шиджу сможет победить его в его играх. Вскоре группа возвращается в гостиницу, и Сака рассказывает всем о Кадзите. Все соглашаются, что он выглядит подозрительно, и она разочарована, услышав это. Сейджи спрашивает мнение Шиджу о менеджере, и тот отвечает, что он действительно умеет заставлять людей верить, что они особенные, и обманывать их. Он говорит, что, к счастью, Сека не попалась на его уловки, но должно быть есть и другие люди, которых он обманул. После этого Сейджи решает поделиться своим отчетом. Он говорит, что разговаривал со многими людьми, которые получили высокооплачиваемую работу в центре занятости. Удивительно, но все они в итоге оказались в казино, и никто не прошел тесты. Он говорит, что только друг парня по имени Кай получил работу помощника детектива, и его работа заключалась в том, чтобы находить людей, которые тратили деньги в казино. История становится еще более тревожной, когда Сейджи сообщает, что друг Кая пропал без вести уже некоторое время. А когда он пришел к нему домой, чтобы поговорить, то обнаружил, что его дом исчез, а участок выставлен на продажу. Семейная книга парня тоже исчезла, и полиция даже не приняла заявление о пропаже, как будто этого парня никогда не существовало. Шиджу уверен, что за этим стоит Кадзита. Он замечает, что Рис выглядит так, будто ей неловко делиться какой-то информацией, и жестом показывает, что прикроет ее, чтобы она не сказала. Рис с облегчением слышит это и протягивает Сейджи предмет, который нашла у задних ворот казино. Сейджи и Шиджу в ужасе снимают ткань и видят человеческий палец, и каким-то образом не дают Секе посмотреть на эту ужасную вещь. Рис объясняет, что она осматривала заднюю дверь, когда увидела парня, который что-то нес на спине, и палец выпал из багажа. Она поняла, что это такое, только когда подошла ближе, и на мгновение задумалась, стоит ли ей забрать палец или преследовать парня. Сейджи говорит ей, что она приняла правильное решение, потому что было бы опасно идти за другим парнем в одиночку. Теперь он уверен, что в казино происходит что-то подозрительное, и говорит, что им нужно узнать об этом больше. Сека сразу же вызывается пойти под прикрытием, так как Кадзита ее выследил. Рис и Шиджу предупреждают ее, что это опасно, потому что богатые люди, такие как она, являются настоящими мишенями. Но она отвечает, что очень зла на Кадзиту за то, что он предал и причинил боль другим людям. Она говорит, что его нужно остановить любой ценой, и Шиджу поворачивается к Сейджи, прося его остановить ее. Однако Сейджи еще больше распаляется, и они с Рис теряют самообладание. Позже они выходят на улицу, чтобы поговорить, и Шиджу спрашивает Рис о способностях Кадзиты, потому что она сказала, что даже абсолютный бог не сможет победить его. Она отвечает, что не могла видеть всего, но одно из его умений — видеть насквозь любую ложь, что, вероятно, активирует другие его способности.
Однако его окно статуса было действительно ненормальным и выглядело так, будто его несколько раз вырезали, вставляли и деформировали. Она предупреждает его, чтобы он был осторожен, и Шиджу понимает, что ему не стоит лгать перед Кадзитой даже в шутку. Затем он накидывает на Рис свой плащ, говоря ей, что все будет хорошо. Он рассказывает, как они пошли зарабатывать деньги, но в итоге нашли злого человека, и теперь они его остановят. Рис соглашается, рассказывая Шиджу еще одну деталь о своей особой записке. Она написала, что если перед ней появится настоящее зло, она станет посланницей ада и утащит их во тьму, и Шиджу поражен, когда она частично трансформируется. На следующий вечер Сека наряжается и идет в казино, как модель, говоря Шиджу, что ей нужно притвориться, если она хочет узнать правду о Кадзите. Она верит, что у нее все получится, потому что Шиджу и Рис научили ее скрывать правду, не лгая. Вскоре они добираются до казино, и Кадзита встречает их. Он спрашивает Сику, придумала ли она ответ на его просьбу, и она говорит ему, что если он покажет ей игру, которая ее развлечет, она станет его членом. Он рад это слышать и говорит ей следовать за ним вместе с его уродливым охранником. И Шиджу думает, что он позволит менеджеру вести себя дерзко, прежде чем его злые дела будут раскрыты. Затем Кадзита ведет Сику и Шиджу в подземную VIP-зону. Шиджу знает о способности Кадзиты распознавать ложь, поэтому лучший способ противостоять ему – давать ему как можно меньше информации. Для начала они дали ему только имя Сики, чтобы получить VIP-пропуск, и Шиджу задается вопросом, что еще они могут сделать. В этот момент Кадзита спрашивает Сику, сколько она планирует потратить сегодня, предполагая, что она собирается поставить 1 000 000 рирасов. Сека спрашивает его, не недооценивает ли он ее, и настроение Кадзиты внезапно портится. Затем он ведет их в VIP-зону, и атмосфера там совершенно отличается от обычного казино. Секе нравится атмосфера этого места, и Кадзита представляет сотрудника, который покажет им все. Мужчина по имени Ката сначала представляется, но продолжает запинаться, пытаясь объяснить, как здесь все устроено. Шиджу думает, что Ката новенький, но не может долго за ним следить, потому что к нему подходит Кадзита и спрашивает, не хочет ли он тоже сыграть. Шиджу понимает, что он здесь, чтобы получить от него информацию, потому что Сека ничего не рассказывает. Он отвечает, что не может играть, потому что у него нет денег, и это вовсе не ложь. Затем Шиджу активирует свое умение динамического зрения, которое позволяет ему видеть все, что происходит в комнате, пока он разговаривает с Кадзитой. Он замечает шпиона, который записывает подробности обо всех. Например, Сека – яркая молодая леди с бюджетом более 1 000 000 рирасов. Внезапно Кадзита спрашивает Шиджу, сильный ли он, и тот отвечает, что да. Затем Кадзита спрашивает его, выше ли он 70 уровня, и Шиджу дает ему расплывчатый ответ, который скрывает его уровень, но при этом не является правдой. Затем Кадзита спрашивает о его характеристиках, и Шиджу отвечает, что он распределял очки навыков без особых раздумий. И в его характеристиках много нулей, например, в магической защите. Ну, этот ответ тоже не ложь, потому что в Триллионе очевидно много нулей, но шпион думает, что Шиджу неразумно распределял очки навыков. Он записывает, что вложил свои очки в атрибуты воина, а магическая защита – его слабость, которую они могут использовать, чтобы победить его. В этот момент приходит сотрудник и зовет Кадзиту к клиенту, которому нужна его помощь, и он сразу же говорит Секе, что ему нужно идти. Он спрашивает ее, не хочет ли она посмотреть что-нибудь интересное, например, битвы монстров, и она отвечает, что подумает об этом. Кадзита уходит, оставив Ката присматривать за ней, и тот все еще запинается, потому что это, вероятно, его первый рабочий день. В этот момент Кадзита ведет клиента, который его позвал, и Шиджу в шоке видит еще одного толстого и уродливого ублюдка, который выглядит точно так же, как его босс из прошлой жизни. Он просто надеется, что это не тот же самый парень. Когда он смотрит на блокнот Кадзиты, в котором тот написал план освобождения. Тем временем Сека закатывает истерику и запугивает Ката, прося его отвести ее в самую веселую игру. Шиджу рад, что она хорошо понимает свою роль. Закатывать истерики и оставаться здесь как можно дольше, не тратя слишком много денег. Тем временем он притворяется, что у него болит живот, и спрашивает Ката, где туалет. Тот решает проводить его, но Сека останавливает его, говоря, что он должен уделять больше внимания клиентам. Шиджу использует этот шанс, чтобы самостоятельно осмотреть казино. Сначала он высасывает энергию из охранника, чтобы вырубить его, а затем использует свои навыки, чтобы превратиться в летучую мышь. Он начинает искать Кадзиту и находит его в секретной комнате. Он быстро проникает в комнату, а затем использует еще один навык, чтобы открыть портал между ним и комнатой, где находится Сека, чтобы он мог сразу же прийти к ней, если ей понадобится его помощь. Увидев, что у нее все хорошо, Шиджу обращает внимание на странную статую в другом конце комнаты. Кадзита подходит к статуе и начинает разговаривать со своими родителями, говоря им, что все идет по плану. Он вспоминает, что они учили его, что в мире есть нечто более важное, чем деньги.
Они никогда не были богатыми, но его родители научили его жить честно. Однако эта честность стоила им жизни, когда они отказались выселиться из своего дома, чтобы большая корпорация построила свой проект на их земле. В результате корпорация врезалась грузовиком в их дом, убив их обоих, и Кадзита полностью изменился после этого инцидента. Он стал убийцей и посвятил свою жизнь охоте на ублюдков, виновных в смерти его родителей. Когда его миссия была выполнена, он решил покончить с собой, но в этот момент у него появился шанс попасть в этот мир, и он почувствовал, что это его родители послали его сюда. В этом мире он тоже видел, как богатые топчут бедных, и решил, что его миссия — причинить им боль, которая освободит их от земных желаний. Он просит родителей продолжать наблюдать за ним, и Шиджу понимает, что у него нет другой причины жить, кроме как отомстить богатым людям. В этот момент приходят Ката и еще один сотрудник и говорят Кадзите, что Сека закатывает истерику и говорит, что хочет уйти, потому что здесь нет ничего интересного. Кадзита усмехается и говорит им, что она должно быть напугана высокими обменными курсами и советует им использовать стратегию номер 13, чтобы заманить ее. Оба сотрудника соглашаются и уходят, но Кадзита останавливает второго, потому что чувствует ложь в его ответе. Из-за этого у него активируется навык, и он высасывает из парня всю жизненную силу, превращая его в мертвую оболочку. Затем он зовет одного из своих приспешников, чтобы тот избавился от мусора, и поворачивается к Ката, спрашивая, понял ли он, что должен делать. Ката нервно отвечает, что стратегия номер 13 означает, что сегодня они позволят Секе выиграть, чтобы она попалась на крючок. И Кадзита хвалит его, говоря, что ему нравятся честные парни вроде него, которые знают, что делать. Ката нервно выходит из комнаты, но благодаря этому разговору Шиджу узнал больше о том, как работает сила Кадзиты. В любом случае, он возвращается к Секе, которая продолжает выигрывать по стратегии Кадзиты. Однако Шиджу не может сосредоточиться на этом, потому что все еще чувствует себя странно из-за того, что увидел, как человек умер прямо у него на глазах. Внезапно Сека говорит ему, чтобы он уделял ей больше внимания, потому что она выиграла 6 раз подряд. Шиджу спрашивает ее, сколько денег она выиграла, и она отвечает, что выиграла 2 миллиона реалов. Ката и дилер начинают нервничать, потому что Сека ставит все деньги, которые она выиграла, в следующем раунде, и Ката говорит ей, что ей не нужно каждый раз ставить все. Однако Сека отвечает, что это ее стиль игры, не подозревая, что казино специально позволяет ей выигрывать, чтобы она не ушла. Ката не может рисковать банкротством их казино, поэтому он немедленно уходит, чтобы доложить Кадзите, а Шиджу снова погружается в свои мысли. На этот раз он думает о том, что его правило получать 1000-ю часть своего реального дохода не распространяется на фишки казино, потому что это не деньги. В этот момент приходит Кадзита и поздравляет Секу с ее победами. Шиджу замечает опухшее лицо Ката, когда Кадзита говорит Секе, что такие талантливые игроки, как она, должны играть в еще более захватывающую игру. Сека заинтересовалась, и Кадзита говорит ей, что теперь он отведет ее в Колизей, который еще более эксклюзивный, чем VIP-зона. Она решает пойти с ним, и они спускаются еще глубже в здание и попадают на подземную арену, где в клетках держат множество волшебных зверей. Кадзита говорит Секе, что битва монстров — это главная игра в его казино, и она может ставить деньги на монстров, которые будут сражаться насмерть за нее. Сека уже волнуется, услышав описание, а затем рев монстра пугает ее. Кадзита успокаивает зверя, и Шиджу спрашивает его, откуда он взял этого монстра, потому что никогда не видел его в дикой природе. Кадзита отвечает, что это особые монстры, созданные в казино, и Шиджу потрясен, услышав это. Затем Кадзита спрашивает Сику, интересно ли ей. Но сейчас она очень взволнована, и Шиджу решает, что пора идти домой. Он дает ей подсказку, упоминая Сейдзи и то, что он хотел бы увидеть этих монстров. Сека понимает намек и говорит Кадзите, что сегодня она хотела бы пойти домой и рассказать Сейдзи об этих захватывающих играх. Кадзита не может ее остановить и просит Ката проводить ее. В лифте Сека замечает опухшую щеку Ката и использует свою исцеляющую магию, чтобы вылечить его. Ката внезапно меняет свое мнение, увидев ее доброту, и говорит Секе бежать и никогда не возвращаться в казино, потому что Кадзита охотится за ее жизнью. Он говорит ей, что многие богатые люди и даже многие его коллеги погибли от его руки, и даже он боится потерять свою жизнь в любой момент. Шиджу просит его пойти с ними, но Ката не может сбежать, потому что у Кадзиты есть вся информация о нем. Он говорит им выйти на улицу и рассказать правду о казино, чтобы однажды пришел герой и уничтожил его. Что же, его желание мгновенно исполняется, когда Сейдзи, также известный как Хиро-1, приходит туда вместе с Рис. Сека удивлена, увидев их вместе, и Рис смущенно говорит, что они познакомились, когда оба пытались проникнуть в здание. Ката плачет, увидев, что действительно пришел герой, и Сейдзи успокаивает его. Прежде чем решить, что делать с менеджером казино, Шиджу вызывается пойти с ним, и Сейдзи складывает крылья, чтобы поместиться в лифт.
Ката тоже идет с ними и рассказывает им о способности Кадзиты поглощать жизнь и навыки людей, которые ему лгут. Как только они поднимаются на VIP-этаж, Ката кричит посетителям, чтобы они уходили, потому что монстры в подвале на свободе и могут напасть на них. Посетители в панике пытаются убежать, а сотрудники не знают, что делать. Затем Ката ведет Сейди и Шиджу в подвал, но другой сотрудник садится в единственный лифт и спускается первым, чтобы предупредить Кадзиту. Ката паникует, потому что теперь у них нет возможности спуститься. И тут появляется Сека в образе ангела. Сейди удивляется, увидев ее, потому что никогда раньше не видел ее в инопланетном облике. Он спрашивает, кто она такая, и Сека просит Шиджу сохранить ее личность в секрете. Она представляется как Эль-Карон, Дева Солнца, и говорит, что может использовать исцеляющую магию и помочь им в битве. Сейди рад, что она в команде, и Шиджу думает, что они оба действуют на одной волне. Однако ему придется иметь дело не с двумя косплеерами Дуулу, а с тремя. В этот момент появляется Рис, превратившаяся в дьявола, и Шиджу не сразу понимает, кто она на самом деле. Но как только он собирается спросить ее об этом, Рис бьет его оружием, которое материализуется из воздуха, потому что она не хочет, чтобы ее брат узнал, кто она такая. Что же, Сейди больше интересует ее оружие. И Рис говорит, что у нее есть способность создавать оружие с помощью воображения. Этого достаточно, чтобы впечатлить Секу и Сейди. И польщенная Рис дает всем оружие. В этот момент возвращается лифт, и все заходят внутрь. Ката тоже хочет пойти с ними, но Сейди просит его эвакуироваться. Шиджу подходит к этому более тактично и говорит ему собрать доказательства правонарушений казино, чтобы они могли разоблачить его связь с правительственным учреждением, которое позволило ему стать таким могущественным. Ката берется за это задание, и группа Шиджу спускается в подвал. Шиджу просит всех быть осторожными и оставить Кадзиту ему. Он знает, что Кадзита по-настоящему злой человек, которого невозможно изменить, и поэтому не хочет, чтобы невинные люди, такие как Сейди и Сека, столкнулись с ним. Они спускаются в подвал и обнаруживают, что Кадзита уже высосал жизнь из сотрудника, который пришел сообщить ему о ситуации.